Я говорю с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда. Страна, моя печальная страна. Кронштадтский злой неугомонный ветер в лицо мое закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети. Ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза. Бессонной ночи тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколебит грохот канонад. И если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. И женщины с бойцами встанут в ряд, и дети нам патроны поднесут, и надо всеми нами зацветут старинные знамена Петрограда. Руками сжав обугленное сердце, такое обещание даю. Я, горожанка, мать красноармейца, погибшего подстрельной в бою. Мы будем биться безответной силой, мы одолеем бешеных зверей. Мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.